Друзья, всем привет! Вы на канале Сергей КамАЗ 85. Также подписывайтесь на мой телеграм-канал и ВК. Ссылочки оставлю в первом закрепленном комментарии. А у нас, друзья, дневная смена. Смотрите, что, 15 февраля сегодня. Вчера был снегопад, сутки. Конь наш, смотрите, такой пострадал после снегопадов. Видно вам? Сейчас мы на нем помчим заниматься делами. Стекло все грязно. Ай, Толяныч. Просто капец. Сейчас заедем, может, морду сполоснем, чтобы четко все было. Давайте пройдем, посмотрим, что тут у нас вообще по коню. Нажмуль. Здесь что у нас? Знаки висят, не отломались, все нормально. Это все нормуль. Обход всегда надо делать небольшой, друзья. Здесь что у нас? Все нормуль. Грязь. Колесо что-то переднее. Нормально. Ну все, погнали запускаться. О, прохладненько. Так, маску включили. Двигатель включили. Палец прищемил. Этого включили. Пробуем запускаться, друзья. Что? Чемодан наш вот сюда с доками. Пульт сюда. Бананы сюда. Яблочко сюда. Чисто зожники, друзья. Сейчас чуть прогреемся и помчим. Да, стекло надо мыть. Сейчас заеду, все сделаю. Давайте пробежимся сейчас быстренько по коню. Кто там говорил? Вал вращается, крестовина не разбита. Машина с работы. Но как фигня. Блин, крутится. Лавеха мутится, да? Это подсветка горит. Маяки горят. Сейчас, может, и хвост тоже сполоснем с вами. Сполоснем морду. Чё Руслан там? Наговариваю я на Русланчика, друзья. Русланчик все выполняет в срок. Я виноват, извиняюсь, конечно, перед Русланчиком. Но все равно урок ему. Все нормально, он грузит. Он вообще не в курсе был, что мне надо грузиться. Это, короче, сейчас обычным песком грузимся. Не теплым. Песочком. Наша задача на сегодня какая? С вами поехать, пронести улицы в поселке. Ну, позже поедем, я вам покажу в каком, я сам особо не понимаю. Прометем улицы, это все просыпем. И я вам покажу, какой был результат до нашей уборки и какой будет результат после нашей уборки. Работать будем на данном автомобиле и заниматься будем в один номер. Делать эти улицы. Так что погнали потихо. Сейчас заедем еще помоем это, чтобы нам в комфорте было. Ну, сменщик, я понимаю, он всю ночь фигачил, не вынимая передачи. Видите, даже тут все в снегу. Ох, здесь зеркало модное, это КамАЗ. Снег будет подтянуть, наверное. Да? Или он там на чем крутится? Ладно, нормально. Сейчас это все намоем. И помчим. Ну вот и все. Кабинку отмыли. Смотрите. Серега. Попер Серега. И хвостик чистенький у нас. Вот так. Мы же не грязнули с вами. Ну, всю машину
времени нет, ну, друзья. Работы очень много. Так что поехали работать. Выполнять поставленные нам задачи. Еще к нашим фруктикам термос добавится. О, погнали, друзья. А вот, друзья, что у нас происходит по дорогам и качестве уборки нашего района курортного после суточной нормы осадков. Сутки шел снег, но у нас вот такие дороги на районе. Это мы двигаемся с вами по городу Нагорск. Двигаемся в поселок Ушково, на наш район, где будем наводить с вами чистоту и порядок. А так, я скажу, очень широко обочинка тоже, смотрите, сделано. Поэтому вот так выглядят наши дороги. Чтобы я вам не врал, смотрите, Приморское шоссе, перевод. И мы с вами, как обычно. Остановочек, смотрите, убраны. Лотковая зона убрана. Ну вот и наш участок дороги. Сейчас мы с вами туда помчим, налево. Сейчас здесь чуть-чуть подобьем, подокучим, чтобы у нас был хороший, четкий проезд. Потом помчим. Вон, у нас дорога уже дальняя. Ну ладно, с этим мы сейчас справимся. Вал убрали с дороги и помчим сейчас туда. Давайте еще тогда разочек, да? Погодите, вот так вот выставимся, чтобы нам его отсюда утащить. Немножечко вот так вот. Оп-оп-оп. И вот сюда мы его с вами чик подобьем. Все, и погнали. Приехали, друзья. Надо хоть вал убрать. Не пролезть мне вот там между деревом. Вот уже все в канал, колесо уходит. И между деревом и, получается, забором нифига не пройти нам. Сейчас мы вот так вот сделаем. И то забор, видите, уже фигачим. Сейчас немножко мы вал уберем, чтобы машины могли ехать. Да? Блин, что ты передачу через раз включил? Сейчас вытянем вот так вот. Оп. Раскопали тут раскопщики дорогу. И нам ничего не сделают. Ребятушки, ребятки. Смотрите, сейчас знаете, что сделаем с вами? Сейчас мы это все говно, что мы тут нагребли. Да, вот этот вал, чтобы он не мешался туда, вот в левый угол. Уберем. Так вот его зацепляем. И рулем его сюда подвинули. Чтобы до полного кайфа. Это ж Меркатор, смотрите, какие вещи можно делать с этим оборудованием. Вот так вот. Злыднем этим, которые тут перекопали все. Ну ладно, фигня это. Гемору нам подкинули они. Ну ничего страшного, теперь нам надо задним ходом далеко. Ну ничего. Все, здесь мы вроде более-менее с вами разгребли. Развернемся и в ту сторону пойдем. Других вариантов нет. Ой, ребятушки, ребятки, что мы имеем? Смотрите, здесь нам, к сожалению, не проехать. Мы вот этот забор соберем. Если бы чуть они его подальше бы поставили туда, мы бы проскочили. А так нам не хватает расстояния. Вот либо дерева бы не было, можно было бы что-то придумать. Так мы либо в дерево воткнемся, либо еще что-нибудь, либо забор соберем. Поэтому мы рисковать не будем. Мы здесь с вами развернулись, подбили
И отсюда начнем дальше свою работу производить. Но, к сожалению, вот этот кусок придется оставить. Ну ладно, это трактором уберем чуть позже. Вот из-за этого мы не пройдем, видите? Соберем сразу забор. Поехали, ладно, чего уж, ничего страшного. Оба, кого мы встречаем тут? Тракторишку нашего. Обочинку идет. Расширяет, подбивает, убирает. Короче, наводит красоту и порядок. Скамейка груженая полетела. Так, а наша задача с вами какая? Нам надо сейчас где-то уходить направо и продолжать свою работу. Мы тут гоняем с вами по этим улочкам местным, подметаем, столбы не сшибаем. Так, здесь нам куда? Налево. Навигатор ведет налево. Навигатор — это я сегодня. Походу вот так вот едем. Здесь нам что на перекрестке? Прямо. Серган, только прямо. Видите, подметал уже. Сейчас поднастрем немножко, но уберем это за собой попозже. Ну или по весне само растает. Конечно, что уберем. Сейчас этот кусок доделаем, обратно будем возвращаться. Подобьем. Ну, друзья, чистоту мы навели. Смотрите. Метет, кстати, тоже хорошо. Метет и обложивает. Сейчас мы едем, просыпаем это все. То, что промели. В горочку работаем. Ну, вообще, я считаю, нормально. Отлично, да. Тоже нормально, отлично. Дорога убрана, дорогу просыпал. А у нас опять зима, друзья. Сейчас, смотрите, знак висит тупик. Так, отвал падает. Щетка. Все, крутится. Поехали. Едем туда, откуда мы, где мы не могли проехать, помните? Я вам показывал, что нам не проехать никак вообще. Не проходим на габарит. Вот туда начали. Здесь это все подметем, снега много здесь. Нам придется опять задним ходом выезжать на задней передаче. Так как здесь нигде не развернуться, нам, к сожалению. Сугробы большие, ничего не видно. Ничего страшного. Так, там кто-то, Ильюха там катается, походу. Да. Вот сейчас можно попробовать. Да не пролезем. 100%. Сейчас подобьем. Щетка, конечно, нам мешает. Опа, к заборчику. Как раз мы были вот на той стороне с вами. Блядь, можно попробовать? Ну что-то как-то опасно. Ну ладно, давай попробуем. Для этого нам отвал надо вот в эту сторону повернуть. Чик, да? Я боюсь свалиться. Нам главное не свалиться еще. Здесь опасно. Ой, бляха. Да не, ну не пройти. Опа, сваливаемся. К сожалению. Вообще. Ну вот как пройти? Нет, тащит нас. Но видите, к сожалению, вот такие пироги. Ладно, не будем там, а то сейчас на дуре тут останемся, придется погрузчик вызывать. Прямо, слышите, так подхрустывает туда нас, в обочинку. Все, жопа главное вышла, морду-то пофиг. Видите, как идет у нас левая сторона в яму. Дальше будем соваться.
Ну, не пройти, к сожалению. Очень такие пироги, друзья. Это я вам показал просто. Но я рисковать точно не буду. Можно вот это сдвинуть вправо, дерево зацепить. Нафиг нам это надо, эту фигню мать, у нас тачка нормальная, чем будем тут выеживаться, да? Поехали, развернемся и в обратную сторону сделаем. Что, у нас тут немножко осталось. Сейчас вот эту тропу сделаем. Налево нам надо. Налево. Потому что вперед мы все спланировали с вами. Сделали. Сейчас вот так уберем вал этот, чтобы не мешался. Туда скатаемся. И нормально будет. Бам! Форд какой-то летит. Мучит. Подождет, ничего страшного. Сейчас как раз мы упадем налево. Пускай мне. Смотрите. Я тут впуливал. Видно вам? Чуть не провалился. Уже пошло там тарахтеть, но нормально. Все, вот такие вот движения делаем. Отвальчиком бам. Передачку включаем, отвальчик поднимаем. Все у нас супер получается. Все, вал мы убрали. Проезду не мешает. Все чистенько и аккуратно. Этот вал мы сейчас подобьем вправо и обратно пойдем, уже будем подбивать вал влево. Также включаем щеточку, плавающий режим. Отвал у нас повернут, все нормально. Помчали. Этот кусочек сделаем дорогу. Он такой тоже, снега много на самом деле. За сутки навалило. Прям много. Ну ничего, сейчас мы его раздолбим. Нам не помеха. Чем? Отработали мы эту улицу. Видите, все убрали. Сейчас едем, просыпаем ее. Видно нам? Я думаю, видно. Засыпаем ее. Дальше правую улицу делаем. И на выход идем. Ой, ну что, смотрите, что у нас получается. Получается у нас неплохо. Это перекресточек налево, направо, по кругу там соединяется все это. Дорогу мы промели, сделали четко. Ребята ездят, все хорошо. Ну лучше нам не сделать. Ну а как ты лучше сделаешь? До асфальта нам, вот, я не знаю, вообще асфальт или что, или грунтовка. Поворот мы побольше просыпали, чтобы на всякий случай. А так дорогу просыпали. Это все просыпали. Поедем дальше двигаться. Дел еще много. Дел не в проворот. Еще нам надо к бабуле к нашей съездить. Поедем сейчас. Тоже, смотрите, колеса у нас. Диски. По сугробам покатали. Вот. Что делать? Что не сделаешь? Бывает, ладно, это фигня. Мелочи. В том квадрате мы, друзья, закончили работу. Перебрались в другой квадрат. Тоже улица вот на Плужок, которая просыпается. Все четенько. Туда промели, обратно просыпаем. И сейчас мы с вами займемся вот той дорогой. Это дорога Верхняя Рощина. Короче, я думаю, некоторые мои подписчики знают, что это за дорога. По ней мы с вами на работу ездим. Поэтому нам надо ее сделать. Просто чтобы вот так было. Сейчас будем заниматься этим. Вот и наша дорога. Разметаем ее, друзья. Сейчас разметем, конкретно засыпем ее. В принципе, нормально. Широко мы ее делаем. Разъезжаться тут можно машину.
подъезжаем к нашей бабуле. Сейчас будем наводить ЕП. Ого, здесь вообще ЧП-ЧПшно. Сейчас будем бабуле порядок наводить. Для этого мы этот вал туда подобьем, да, с вами, наверное, вот так сделаем. Конкретно. Смотрите, жих. Так вот. Этот вал подбиваем аккуратненько, чтобы было у нас тут чистенько. Сюда вот его закидываем. Друзья, когда я снимал ролик предыдущий, видно вам, щетка метет? Щетка метет у нас. Я вам рассказывал по поводу щетки, как она себя ведет, да, там. Смотрите, бам, вот мы остановились, да. Щетка у нас вращается. Включаем передачу, щетка поднялась. Мы поднимаем только отвал с вами, смотрите. Сейчас вам наглядно это продемонстрирую. Я ничего не делаю, смотрите. Еду, щетка в поднятом режиме у нас. Чтобы вам прям видно было, что я не какой-то фуфел и обманщик. Смотрите. Не, ну кто на таких машинах работает, да, именно этого производства, те, наверное, тоже в курсе этой штуки. Вот, смотрите, выключаем заднюю передачу. Щетка упала. Щетка уже метет. Включаем первую и просто отвал в плавающий режим. Немножечко повернули и поехали. Щетка метет. Щетку я не трогал. Щетку у нас вот эта. Вот так вот. Шумно, да? Товарняк. У нас ЧП, друзья. Бабулю тут просыпали. Что-то встало. Конкретно причем. А, не конкретно. Сейчас что-нибудь выкинем. Пес, не кричи. Это тот же пес, который нам тогда мешал. Вот что-то. Опа. Фига себе. Бомбино. Давай, до своих були. О, здрасте. Она не кусит? Ага. Фотографировать? Да. Давайте. Конечно. Вы видите, какой вам чистоту и порядок навел? Я Конечно, Сережа приехал. Потому что ты же тогда сказал, что только ты можешь. Прямо Конечно. красотищу. Красоту, да, вам навожу здесь? Ой, вообще. А меня и отправила начальство, говорит, съезди, обязательно там сделай А я красиво. один раз жаловалась, потому что на вас. Вы знаете? Нет. Вас не предупреждали? Здесь были, извини меня, я тебе по-русски скажу. Хоть я и белорусская, здесь были засрали. Да не, Приезжали бывает. вот- А это не наша территория раньше была. Всю жизнь она ваша, с 80-го года, милый мой, я же здесь Да живу. я 50 с лишним 85-го лет. сам. Вот начали вот здесь, а вот здесь такой бугор. Я чуть ногу подвернула, чуть не упала. Представляешь? Ну, сейчас-то видите, как Я не красиво. могу, сзади мигает. Ёк-макарёк, говорит, какая. А это все правильно. Это вот. Итак, с бабулей пообщались. Вот она чуть-чуть убирается там. Мы сейчас просыпем еще и слегка, чтобы было прям красиво. Комок у нас застрял какой-то. Мы его выкинули. Ну вот и все. Погнали. Сейчас бабулю здесь просыпем. Четенько. Все. До свидания. Бабуля тоже куру мочит постоянно. Молодец, так и надо. Смотрите, какую там красоту навели. Ладно, чем у нас еще дел куча. Нам еще надо как-то на обед успеть.
Заработались. Время, знаете, сколько сейчас уже? 12:42. Мы еще не обедали. Но это ладно, ничего страшного. Не бросать же нам работу и ехать на обед. Сейчас доделаем задание. Этот квадрат уберем тоже. И поедем на обед. Как-то так. Свою дорогу мы тоже засыпали. Блин, дворник тут замерз. А этот тут едет. Все прошли, вы прошли. Нормально. Сыпем дальше. Рабочка идет. Чик. Сыпется? Конечно, сыпется. Офигенно вообще. Просто клёпа, еще один. Еще один. Хвост. Ой, не пройдем мы здесь, мадам. Да, да, да. Сейчас. Сдам назад. Не переживайте, давай. Вылазь. То иначе. Там еще один залезет. Сейчас мы его спугнем. Давай, мадам. Пожалуйста. Все, мадам пропустили. Поехали дальше. Сыпать. Блин, надо флаги поменять, друзья. То у нас потрепались флажки наши. Уже видите, порвались. Сейчас заменим на новые. Кто-то вообще согнулся что-то. Что с ним? А тут тоже пошел, смотрите. Расклеился. Бедняга. Сейчас новые воткнем. Да? И все будет топ. Тип-топ. Опа. Все. Новые триколорчики повесили. Смотрите. Все у нас четко. Развиваются. Новенькие. Вот так вот. Чисто представительский класс у нас тачка. Патриотичная, да? А вы как думаете? Все супер. Ну все, что, отработали мы на сегодня. Лед. Хотел тачку помыть, но что-то это слишком много льда. Мороз, не будем мы. Народ, ну все, мы приехали, отработали. Машину мыть не будем, мороз, иначе все у нас замерзнет. Двери потом будем там отогревать чем-нибудь. Так, в принципе, мы стекло с вами намыли. С утра мы ее тоже сполоснули. Поэтому будем сейчас закругляться с вами. С чего начнем, как думаете? С пульта, наверное, да? Гасим. Чик, пульт, свет. Двигатель. И будем прощаться, друзья. Вам огромное спасибо за лайки, за комменты. Давайте, пишите, пообщаемся, что, как там, что, к чему. В данном видео, помните, я заснял, который про оборудование, вроде адекватное мнение у всех. Ну, я запилил то, что видел, то я и снял. Поэтому все нормально, никакого негатива я не видел. И слава богу, вы у меня нормальные люди, подписчики. Все, давайте, друзья, побежал я. Вам всем крепкого здоровья, счастья, всего самого наилучшего. Ну и, как всегда, быть бобру. И всем пока.